Постническое и равноангельное житие ваше, преподобнее отцы Зосима и Саватия, вселение познаны сотвори вас, чудодеяний различными богоносней просвещаете. Верую призывающие вы и чтущие честную память вашу. Христовою любовью язвившийся преподобней, и того крест на рамовземше понесли есте, божественне вооружившийся на невидимые враги, и непрестанные молитвы, яко копие в руках и мощи, крепко победились тебе совское ополчение. Благодать Господню приемши, целите недуги души телес, притекающих к ракам честных мощей ваших. Чудес лучи спущайте всюду, тем зовем вам. Радуйтесь, преподобные отцы Зосима и Саватия, монахов удобрение.